Не знаешь, чем заняться? У тебя раз. Для детей старше 12 лет. Дорожная хроника на Дорожном радио. Здравствуйте, с вами в дороге Антон Петров. Грузовикам запрещено ездить по путепроводу улицы Петрова на пересечении с профсоюзов. Администрация города сообщает, что решение связано с обеспечением безопасности дорожного движения. Соответствующие дорожные знаки ограничения массы установлены на подъездах к путепроводу. Грузовики общей массой более 20 тонн не могут проехать по путепроводу улицы Петрова.